организации культурного досуга, предоставление возможности в летний зной уйти подальше от городского шума и получить заряд бодрости на целую неделю, проведя, проведя экскурсионную прогулку по акваториям Рейтингу и Южный Бук, учитывая обращение компании «Артель» о наличии необходимых безопасного судна, на ваше рассмотрение выносится проект решения о предоставлении временного разрешения «Артель» ЛТД на использование нижней набережной города Николаев швартовки судов и посадки высадки пассажиров. Следует отметить, что для убеждения возможности и главной безопасности швартовки судна водолазами аварийно-спасательного отряда специального назначения Главного управления Государственной службы Украины под чрезвычайным ситуациям Николаевской области проведено обследование дна акватории и стенки берегового укрепления плеча с предоставлением технического отчета по пригодности набережной к эксплуатации. Принятие данного решения, а также красочные берега Жемчужины Юга будут привлекать множество туристов и отдыхающих в наш великолепный красивый край. Заклад активно обратилась в наше Николаевское предприятие Вы знаете, они расширили сферу своей деятельности, они начинали с мебели, теперь они начали заниматься легким судостроением, что не может быть не в наших сегодняшних условиях. Мы сами изготовили прогулочный катамаран, он порядка на 40-50 пассажиров, скажем так. У него очень небольшая осадка, при полной загрузке это всего лишь метр двадцать, вот, что позволяет действительно по этому техническому обследованию, которое на, по заказу этой же фирмы было проведено специалистами, что позволяет швартоваться в этом месте. Там есть один недостаток, Александр Анатольевич и Расимене сегодня на него обратил внимание. Я думаю, что мы это решение возьмем на легкую доработку, с вашего позволения, обратим внимание на необходимость устранения. Там под водой есть одна штука, ее можно, я так думаю, оттуда убрать. Вот. Она не влияет, но тем не менее, на всякий случай, если, как говорит Александр Анатольевич, при северном ветре у нас вода уходит в и соответственно глубина уменьшается, поэтому решение, и фирма это сделает. Вот, поэтому у меня просьба и просьба а, головы удовлетворить это обращение, принять такого рода решение, чтобы архив могла при наличии этого разрешения дальше оформлять документы в морском регистре.